Привіт! Мене звати Анна Романенко, я головна редакторка Маріупольського сайту. Ну 29comua Я розповідаю про цікаві важливі речі про Маріуполь, Маріупольців і цю війну. Якщо вам це цікаво, будь ласка, підпишіться зараз, поставте вподобайку, якщо не проти поширте це відео. Я буду дуже вам вдячна за підтримку роботи. Сьогодні не стільки про Маріуполь, скільки про... Про життя одного маленького 40-тисячного російського містечка Шебекіна на території Білгородської області. Я знаєте, хочу з цим з цього приводу пригадати себе в 2014 році, коли росіяни влітку 2014-го починали з території Ростовської області обстрілювати прикордонний пункт Новоазовськ, а потім знищувати прикордонні катери українські. То нам багатьом в Маріуполі здавалося, що росіяни просто не знають про ці злочини своєї влади, і що варто тільки повідомити їх, розповісти їм, і вони вийдуть на вулиці і будуть вимагати від влади зупинити ці агресивні дії, зупинити війну. І, і я, і багато моїх знайомих почали писати листи своїм друзям, знайомим, просто відкриті листи в інтернеті. з розповідями про ці страшні злочини Российской Федерации на території суверенної держави України. Але це не мало жодного результату. Вже 22-го року ми всі розуміли, що проблема Росії це не тільки диктатор Путін, що проблема Росії це весь російський так званий народ, який підтримує агресивну політику своєї влади, свого диктатора. Тому немає жодних ілюзій щодо їх ролі і їх участі у цій війні, і щодо їх позицій, думок. Про агресивну поведінку на території іншої країни, тож ми нікуди вже нічого не писали. Про це те не означає, що думки росіян з приводу війни не змінюються. За ці останні е, майже 10 років росіяні, які опинилися дуже близько від війни, які стали дотичними до військових дій, які втратили своїх рідних, близьких на фронті. Починають потрошку змінюватися, змінювати думки. І нещодавно російське незалежне видання Репаблік поговорила з мешканцем містечка Шебекіна, про яке я сказала в Білородській області, Дмитро. Дмитро працює в Шебекіно-торговому в торговому підприємстві, має двох дітей, дуже хвилюється за їхню долю, має родичів в Харкові. І спостерігає за тим, як розвивалися події у Шебекіна і взагалі у Білгородській області з перших днів повномасштабного вторгнення. І ось що він розповів виданню Репабів. Дуже мені хочеться з вами поділитися цим репортажем, тому що ці думки. Тому що розуміння того, що знаходиться в голові у росіян, допоможе і нам зрозуміти, як довго ще може тривати ця жахлива війна. І так, ось що каже пан Дмитро: Послідній місяць в самому Білґерзі стала относительно потіше. Люди как-то к жизни возвращаются, погулять выходят. Так же было до зимы. Опасность сохраняется, и ракетную тревогу объявляют, громко бывает, но это уже единичный случай. Сейчас все достается Шебекин и приграничным селам, причем очень концентрировано. Каждый день среди мирных ранения, смерть, ранения, смерть. Это уже статистика. Не могу сказать, что люди у нас привыкли к войне. Они привыкли опасаться, привыкли к тому, что никуда не ходят, что надо прятаться, громким звуком привыкли, понимают, что летит, откуда, куда и тому подобное. Ну, естественно, накаляются страсти, потому что уже в каждой семье, в каждом доме есть кто-то, кто погиб, кто пострадал. Недалеко от моего дома погиб мужчина, в его квартиру на улице железнодорожной прилетел беспилотник. В сети выкладывали кадры из квартиры с фрагментами его тела. Это было за несколько дней до той трагедии, когда в Шебекино на той же улице от взрыва рухнул подъезд. Погиб молодой парень, осталась беременная жена, маленький ребенок, а еще и у родителей незадолго до этого погибли. Насколько я знаю, семьям погибших и пострадавших власти помогают, дают какие-то компенсации. Но опять же, что значит эта помощь? У женщины убит муж, полностью уничтожено жилье, должен родиться ребенок. И вообще, жизнь человека ничем не компенсирована. Сейчас повсюду разговоры о том, що Шебікіна в прошлый июнь. на початку черніного року. Шебекина знаходилося під інтенсивним вогнем у з боку української армії. Сильные обстрелы продолжаются два месяца. Власти закрыли некоторые приграничные села, закрыли городской автовокзал. Все понимают, что ничего хорошего ждать не стоит. Начинается новая горячая фаза. Видно, что в городе все меньше людей. Я думаю, говорит Дмитрий, уехали около 30% населения, остальным некуда и не за что уезжать. Власти нам ничего не обещают. Предлагают селиться разве что в ПВР, пункты временного размещения. Но если на неделю, ладно, окей, но мы же понимаем, что речь идет о годах. Вот это так-так, да? Мы все ж таки сподеваемость, что за закинешься съезжал. О годах, которые впереди. У многих в на квартиры, люди снимают жилье в Белгороде. Никто эти затраты не компенсирует. Мы платим там за коммунальные услуги, за аренду жилья в других местах. Дети учатся в онлайне, а в Шебекине сейчас со проблемы страшные. Интернет, телефон – это уже такие вещи забытые, можно сказать. Очень плохая связь, нестабильный интернет. Ну, нам Мариупольцям навіть пояснива, вот, это не требуется и взагалі-то жодного спецчуття. Именно в Шибекина ситуация в очередной раз усугубилась с этого мая, говорит Дмитрий. Она всегда с начала войны была напряженной. То ПВО посыпятся, то прилеты, но жить было можно. А вот сейчас не только бахает без конца, но и активно начали работать беспилотники. Как выглядит Шибекина сейчас, уныло. В принципе, город цвета, красивый, но тот там, тот тут там, то тут, побиты обстрелами дома. Редко ездят автобусы, совсем никто не гуляет. Во дворах, на улицах людей как таковых нет. Все сидят по домам. В июне пострадали мальчишки. 12 червня в Шебекино пятеро подростков постраждало вид атака беспилотники один погиб. Я знаю, что он был единственным сыном в семье. Они гуляли во дворе, сидели в беседке. Молодежь-то во двор выходит, им надо как-то общаться. Начался обстрел. СМИ писали, что это были дети, но справедливости ради это были рослые мальчишки, двухметровые. Но то, что бесплотник ударил по мирным, это факт. И это неприемлемо, говорит россиянин. Мирные люди не должны страдать ни с какой стороны. Они не были одеты в камуфляж, они не стояли рядом с военной техникой. Это просто подростки, которые сидели в беседке возле жилого дома, а по ним ударил беспилотник. В любом случае насилие порождает насилие. Если раньше я видел одну сторону жертвой, то сейчас масштабы ненависти разрастаются. То есть они на нас напали І у них масштаби ненависті до нас роз... збільшуються. Я розумію, що причина є, і вона не в пользу нашої країни. Ну а чим ви тоді краще? питає Дмитро, звертаючись до українців. Я поясню коротко, чим ми краще. Ми не розв'язували агресивну війну. Ми не анексували Камчатку, ми не анексували Таганрог. І ми взагалі ні з ким не хоті хотіли воювати і ніяких інших територій. Ми просто хотіли і хочемо жити в своїй країні за власними правилами. Коли ви, росіяни, бомбили Чечню і стирали з обличчя землі Грозний, ми не втручалися і не казали Хватить бомбіть бомбас». Ми цього не казали, бо це внутрішні справи Російської Федерації. Ми можемо засуджувати. Але не, не втручатися і не вводити війська. А ви це зробили? Ви розпочали війну. А тепер ви кажете, чим ми, ми краще, ми маємо право на захист. Випадок з безпілотником це наслідки війни, це наслідки агресивних дій Російської Федерації, вашої країни, нешановні пани пане росіяни. Продовжу читати. Я вижу как сочувствие, так и злорадство, как со стороны украинцев, так и россиян. Дураки есть везде. Ну, тут важко не погода. За два с половиной года войны отношение к ней среди жителей Шибекина сильно изменилось. Вот тут сикало. Пока война не затрагивает лично тебя, ты смотришь на нее как на сериал. Кто-то поддерживает войну, кто-то нет, но теперь на себе ее ощутили все, и слава Богу, я уважаю. Люди, э, люди говорят, сколько можно терпеть, сколько можно хоронить, почему мы должны отдуваться за всех. Я не могу ответить за всех шебекинцев, но в моем окружении появляется все больше вопросов и недовольства в адрес властей, слава Твоего Господи. Почему к нам никто из них не приезжает, почему нас никто не слышит, почему раньше говорили про красные линии, а теперь будто отдали нас на откуп. Конечно, отношение к власти меняется и очень в негативную сторону. Браво! Даже если кто-то поддерживал войну, он тоже видит побитые дома, раненых детей, свою покалеченную жизнь. Это не то, что даже усталость, скорее отчаяние и безнадега. Все говорят, верните все, как было, вы там в игрушки играетесь, а мы жизнь теряем. Вы какие игрушки? Это война, страшна, назнышение, да же тысячи, тысячи людей. Поначалу многие из нас тоже смотрели на происходящее украинцев, как на сериал, а теперь переживают то же, что они. Но шебекинцы, у которых присутствует такое чувство, как эмпатия, они все это понимали и раньше. Понимали, что ничем и никак невозможно оправдать смерти людей. А люди, у которых эта эмпатия отсутствует, не видят причинно-следственной связи. Да, усталость от войны среди шебекинцев общая, но кто-то понимает, почему это происходит, а кто-то наоборот говорит, а нас-то же за что? Да, мы получаем ответ. Но мало кто готов об этом говорить открыто. Во-первых, это запрещено законом. Все боятся наказания. И в целом общество наше привыкло замалчивать эти проблемы. Но люди, с которыми я общаюсь, мои коллеги, друзья, все понимают. Наш шебекинский глава Жданов, до да, речи Жданов, да, так символично, что и Мариуполь колись назывался Ждановым, а теперь россияне активно перетворяют наше место самое у вот такие радянские жданы. Это уставший человек, который сидит на своем месте просто как функционал. Я не вижу его обращения к горожанам, не вижу, чтобы он провел собрание. Я не вижу, чтобы он проявлял какую-то инициативу, ездил на прием к губернатору, чего-то добивался. По поводу губернатора. У нас многие считают, что он может решить вопрос с обороны. Но лично я считаю, что может он делает. В прошлом году губернатор сказал в интервью федеральному телеканалу, что обстрелы Белгородской области прекратятся, когда к ней присоединят Харьковскую область. Сразу после этого Шебекина массово бежала из города. Ну, люди уже разумеют, да, до чего производят такие заявы, такие приеднания территорий. В январе в своей речи на ВДНХ губернатор сказал, что белгородцы не крысы, чтобы сидеть по подвалу. Но теперь при ракетной опасности он пишет, спуститесь в подвалы, в подземное пространство. Люди за это на него обижаются, но в целом отношение к нему нормальное. Большинство людей в России, по моему мнению, не поддерживают войну и не хотят воевать. Власти говорят, что много мужчин по всей стране добровольно записываются на контракты. Но я в это не верю. Верю, разве что в стимуляцию, деньгами. Я много общаюсь с разными людьми, в том числе с военными. Все очень устали. Хотят домой. Никто не видит цели, смысла, причины войны. Кто-то говорит, э, наши мальчики. Готовит им еду. Я это тоже понять могу. Какая-то женщина отправила своего мужа на войну, она не может ненавидеть его за то, чем он занимается. Не могу ее понять. Люди приграничных регионах, которые обстреливают, конечно, обижаются на остальную Россию. Что остальные люди могут сделать, чтобы остановить войну, мне не очень понятно. Но они могут хотя бы не проводить фестивали, какую-то солидарность проявить, что ли, когда в Шебекино хоронят детей. Недавно мне попалась статья, что в каком-то городе в России проводят фестиваль по хрусту огурца. Это пощечно какая-то. То есть выделяются деньги на то, чтобы люди откусывали огурец, кто громче. Это что? Я считаю, что если вы в других регионах такие патриоты, считаете, что вы с нами, что вы нам помогаете. Почему бы, например, губернатору Тульской области, да, речи, это та область, которая не желание грошей на виду Левобережья, Мариуполя, да, але не помогая властным жителям. Почему бы губернатору Тульской области не заявить, у нас в этом году по программе такие-то фестивали, но мы все деньги отправляем в Белгородской области, фестивалей не будет, можно же хотя бы такое сделать, спрашивает Дмитрий. Выбочитая у меня тут за стенку ремонт, тому ну, я трошки выбачаю за звук. Но у власти задача как можно меньше расстраивать людей войной. Взять даже прошлый год. Шебекина под огнем, люди рыдают, бегут, остаются без ничего. Ничего. А в Белгороде проводят фестиваль тюльпанов, вареников, губернатор пишет о ярмарках. В те дни на белгородцев просто ненавидели. Шебикинцы бежали из города без ничего, в одних трусах и документами. А им белгородцы сдавали квартиры за 35 тысяч рублей. А потом то же самое коснулось и Белгорода. И теперь они смотрят на другие регионы и тоже такие. Фестивали, праздники – это как? В одном из сел в Шебекинском районе была огромная молочная ферма. Несколько сот голов коров. Когда начали бомбить, голове просто выпустили, потому что эвакуировать их было невозможно. Прямо на минные поля они ходят и на минах подрываются. Животных просто отправили на смерть вместе с маленькими телятами. А у всей страны фестивали по хрусту огурца. Общество очень разобщено. Некоторые говорят, 8 лет бомбили Донбасс, но почему-то не говорят про то, что 2,5 года бомбят Шебекина. Как-то нет такой фразы. Зато говорят, потерпите. Мои родственники в Липецкой области как-то сказали, лес рубят, щепки летят. Мы с ними с тех пор больше не общаемся. Я не поднимаю трубку. Они детей вырастят, женят внуков, будут воспитывать, а у нас дети каждый день обсыкаются от звука сверхзвуковых самолетов. А кто-то папы и мамы лишился. В украинском Волчанске просто ужас. Там уже нет города. То, что происходит в Шебекино, конечно, и рядом не стояло по сравнению с разрушениями в Волчанске. Что-то подобное сейчас в наших селах. Козинке, Мурами, Красном, Безымино. Людей оттуда выгнали. В Харьковской области, в Украине у меня есть родственники. Мы не ссорились, что я, что они, мы все понимаем и друг друга поддерживаем. Мы не общаемся очень близко, но всегда спрашиваем друг у друга, в порядке ли мы. Чтобы война прекратилась, должно наступить прекращение огня и подписание мирного договора жайя Дмитро. Только так, шебекинцы собрали более 4 тысяч подписей к Путину за то, чтобы прекратились обстрелы, но за это нас местные пропагандисты стали называть врагами-провокаторами. Да, люди боятся высказываться против войны, но к чему эти высказывания приведут? Сколько шебекинцев и сколько разгвардей? После этой петиции, я думаю, что может быть, разве что какие-то меры обеспечения, деньги какие-то выделят. Может, кому-то выдадут по 10 тысяч рублей, и люди решат, что с паршивой овцы хоть шерсти и клуб. Но, к сожалению, в целом ничего не изменится. И люди будут терпеть, время от времени жаловаться. А что остается? Войну из-за петиции не остановят. Она может прекратиться совсем по другим причинам. Но что я точно знаю, люди у нас понимают, что мы для нашего правительства мусор. Я хочу сказати від себе на завершенні лише одне: що війна може припинитися, якщо люди в Російській Федерації вийдуть на вулиці. Бо е, практика показала, що якщо можна виходити на вулиці і протестувати через відсутність електрики, то чому ж не можна вийти на вулицю і протестувати проти жорстокої е, кровопролітної війни? Здається, що це питання лише совісті і часу. На жаль, на жаль, поки що ми бачимо, що війна стосується занадто малої частини Російської Федерації, задля того, щоб оце розуміння прийшло. На останок я хочу від себе додати лише одне: що для того, насправді, щоб війна припинилася, треба, щоб кожен мешканець. хоча б, хоча б Половина мешканців Російської Федерації вийшла на вулиці і сказала своєму диктатору, що вона не хоче більше продовження війни. Практика показала, що якщо можна виходити на вулиці через відсутність електрики, то чому ж не вийти на вулицю через заради припинення війни, заради миру? Мені здається, що кількість населення? Білгородської області все ж таки більше, ніж кількість людей у російській Нацгвардії. Тому це питання лише совісті і сміливості, мабуть. Я бажаю кожному з вас саме цього совісті, сміливості і миру. Дякую, що слухали. І вибачте, будь ласка, за якість звуку через ремонт у сусідній квартирі. Дякую.